Внимание! В супе обнаружен таракан. Шутка. Самоуничтожение микроволновки запущено. 20, 19, 18. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Супчик тухленький, как я люблю. Тепло здесь, хорошо. Дверь закрой, дует. Грех такой супчик не плюнуть. А в ящике под микроволновкой уборщица деньги прячет. Ты такой большой, сильный. А потрогай еще, пожалуйста, мою кнопочку. Ну еще разок. Ты, кажется, поправилась, нет? Мне кажется, или я вас где-то видел? В прошлую пятницу у Санька на днюхе. Нет? Отдай телефончик. Я умею вкусно готовить.